Давай. Все, пишем. Как выключить будильник на вот таких китайских часах? Модель 719Т. 719Т. Вот. Чтобы... Вот будильник, у нас горит вот эта лампочка. Значит, берем, зажимаем вот эту вот кнопку. Вот, у нас высветились часы на 8 часов стоят. Теперь нам нужно нажать вот эту кнопку. Вот. Up. И все. Часы выключились. Ура! Теперь еще раз нажимаем. Это другие будильники, варианты. Их здесь нету. Все. Лампочка вот здесь вот потухла. Но важно, может быть это влияет, может быть это не влияет. Вот эти два переключателя. Вот. Переключатель и переключатель. Они в левую сторону. Но я не знаю, может быть это ни на что не влияет.